Привет, друзья! С вами Динозавр Джексон. Начнем. В этом уроке я расскажу, как при помощи саунд-эффектора, лежит он у нас во вкладочке Mograph, эффектор, саунда, вытащить из звука песни, из звукового файла информацию, которой можно будет управлять да чем угодно, координатой или силой, или чем вы пожелаете в дальнейшем. Ну, то есть, как звук превратить в, допустим, некую такую изменяющуюся силу, которая будет управлять чем-нибудь определенным. А в данном уроке мы сделаем синхронизацию губ по звуковому файлу. Я возьму один из старых звуковых файлов, который мы когда-то делали для мультика. Ну, звучит он так. Ну, в общем, вот такой коротенький кусочек. Вот мы загрузили в саунд-эффектор наш файл. Мы видим его частотную характеристику здесь. Мы видим, что низкие у нас почему-то подняты. Ну, там мелодия подложена сзади. А высокие опущены. Это как раз-таки там, где у нас голос. И вот мы видим, что примерно голос у нас работает вот здесь, в этом диапазоне. Поэтому мы указываем нашим вот этим, назовем его квадратиком, прямоугольником, указываем тот диапазон, в котором будет работать саунд-эффектор. То есть именно отсюда, то, что внутри, он будет брать информацию. Если мы укажем здесь, он будет работать по этой звуковой волне. Если укажем здесь, он будет работать именно по этой звуковой волне. От 0 до единицы. Вот. И мы смотрим визуально и выставляем так, чтобы у нас верхний предел, ну, наши пики не залазили за верхний предел. Желательно. Ну, я думаю, я оставлю примерно так. Но это не суть урока. В дальнейшем смотрим, как сделать именно основную часть. Создадим 0 объект. Лезем в программе Tag Express. В Express ищем такую штуку, которая называется Sample. Я обычно это пишу в поиске здесь, чтобы быстро найти sample, чтобы не лазить там, не копаться. Вот, перенесем в Express Editor наш sound. Sound на выходе должны добавить Object. Object соединяем с эффектором. Собственно, Object это и есть наш трек, наша мелодия, наш звуковой файл. Вот теперь он подается на эффектор Sample. И из сэмпла нам нужно вытащить силу, Strength. Собственно, вот и все. Но, как было в старых версиях, достаточно было соединить Object с эффектором, и сила у нас начинала работать. Но в синими выше R22, у меня S22, но это почти то же самое. Чтобы эта штука заработала, ну, наглядно можно показать вот так. Print to console, чтобы увидеть, какие значения выдаются сейчас из силы. Открываем консоль, лезем в Python, нажимаем Play. Ну, мы видим, что он печатает нули. Ну, то есть, это каждый кадр подается информация. То есть, первый кадр 0, второй 0, 0, 0, 0, 0. Вот такие вот у нас значения на выходе из значения силы. Что нужно сделать? В саунд-эффекторе полезть во вкладку File и выбрать любой field. Ну, можно выбрать стандартно Linear Field. В принципе, без разницы, любой. После чего
наш саунд-эффектор начнет выдавать в сэмпл значения. Теперь, если нажать проигрывание, play, мы видим, что звуковой формат преобразовался в значение. Максимальное значение у нас, ну вот здесь мы видим, что оно равно 0,4. 0,4. Если нам нужно сделать больше, мы лезем в саунд-эффектор и в эффекторе можем верхнюю границу понизить. Сейчас мы увидим, что значения подрастут. Ну давайте посмотрим. Вот уже там до 0,5 у нас поднялось значение. Либо таким методом можно делать, либо это можно сделать range mapper, если вам нужны другие значения. То есть range mapper преобразовывает входные значения в значения, заданные на выходе. Ну, скажем, у нас от 0 было, да, максимально до 0,5. Ну, а на выходе мы будем от 0 до 100. То есть 0 равно 0, 0,5 равно 100. Ну, и если мы возьмем какой-нибудь, скажем, сферу и будем после range-маппера управлять ее координатой, например, высотой по y, то наша сфера, ну, будет, в общем-то, прыгать. В общем, вот важная информация в синеме S22, R22 и выше, чтобы саунд-эффектор работал как раньше во всех старых синемах. Ну, нужно добавить просто во вкладке Field, файлов, добавить Linear Field. Ну, или любой другой из филдов, который здесь предоставлен. Что мы будем делать дальше? Я покажу, как сделать примитивный такой типа липсинг условно для нашей модели. Ну, я уберу сейчас сферу, позицию. Сила, strength пусть остается. Я только бы здесь подкорректировал для себя эффектор все-таки не на таком пределе максимальном до 0,5, а чуть повыше настрою. Но, в общем-то, это все регулируется отдельно потом под каждый звуковой файл. Вы можете сделать здесь поуже, чтобы конкретней найти ту частоту голоса, который будет записан именно ваш голос, или там другой голос, женский, мужской, явно будут отличаться по частотам. Поэтому это нужно настраивать индивидуально, все на глаз. Что мы сделаем? Примитивную, давайте пока это свернем. Примитивную модель, это я тоже отключу, чтобы мне не мешало. И сделаем примитивную модель, ну, какого-нибудь лица. Перейдем в режим видимости сетки. Сделаем модель редактируемую в режим редактирования полигонов. Выберем инструмент такой и сделаем ему рот с зажатым контролом. Моделируем вдавливание. Много выбрал, давайте 4 штуки. Вот так, с зажатым контролом. Вдавливаем внутрь. Получился некий рот. Сохраняем, делаем две модели. Одну я пока уберу из видимости, доработаем первую. Ну, допустим, у нас рот будет выглядеть вот так. Ну, то есть это мы зададим ему открытое состояние, чтобы нам потом при помощи морфинга сделать два состояния, которыми мы будем управлять. В общем, ну, условно, вот такой открытый рот. Выключаем теперь эту модель, включаем модель ранее созданную. Также выделяем верхние точки и нижние точки. Сдвигаем их вместе. Условно рот закрыт. Ну,
Не знаю, насколько нужно делать там крутую модель. Это лишь пример, на котором я покажу, как это может работать. Исходное состояние у нас закрытый рот. Значит, мы на него кидаем в rigging таге PoseMorph. Давайте назовем закрытый, а этот назовем открытый. Вот он у нас открытый. Мы его скроем, чтобы его не видно было. Это нам не нужно. PoseMorph. Ставим переход по точкам, points. Мы изменили точки и ничего больше менять не будем. То есть у нас вторая модель. Первая модель будет перетекать во вторую. И Advanced Target, то есть та цель, которой будет назначен первый объект. Вот он сразу изменился. Мы можем назвать эту позу типа открыть рот. Открыть рот. И жмем Animate. Теперь, тянув эту силу, Strength, ползунок, мы меняем, видим, что рот открывается. То есть первая наша моделька перетекает во вторую, и это все делается достаточно плавно. Не буду вдаваться в подробности. Здесь есть много вариантов миксинга, релятив, rotation, тангенциал. Это уже отдельная тема. Нам достаточно то, что стоит по умолчанию. Вот теперь нам нужно звуковым файлом управлять этой силой. Мы видели, как в Express-эдиторе у нас работает сила. Собственно, что нужно? Перетянуть этот таг сюда, перетянуть силу на входной параметр, на синенький квадрат. То есть синие у нас все входные значения, а красные выходные. То есть, чтобы нам на вход подавалось значение с звукового файла. Соединяем их вместе. И теперь эта сила будет управлять этой силой. Давайте посмотрим, что у нас получается. Вот у нас, в принципе, практически все работает. Единственное, что также мы можем сделать вот эту связь через Range Mapper, чтобы усилить значение, потому что я вижу, что оно работает не до конца, не до 100%. Вот мы можем посмотреть здесь, до которого значения у нас поднимается ползунок. Я видел, что там где-то 50 простреливает, поэтому реально давайте добавим Range Mapper и дадим ему параметры такие, чтобы он на входных получал 50% от 0 до 50, а выдавал от 0 до 100%. Теперь давайте воспроизведем файл и посмотрим. Вот теперь работает на максимум. Единственное, что мне не нравится, то что рот дергается очень резко. Очень большое дрожание, потому что у нас каждый кадр идет, достаточно разные значения, разброс, и от этого, никак нам не уйти. Единственное, что можно сделать, это сгладить эти вещи. Но в Sound Effector есть такая штука, не в Sound Effector, вернее, а в Mograph есть такая штука, которая называется Delay. Но сколько я не пытался ей сгладить Sound Effector, у меня это не получалось никогда сделать. То есть Delay — это такая штука, которая делает усреднение значений, и все резкие движения она сглаживает. Вот, может быть, кто знает, как это сделать, подскажите. Я этого не знаю, я делал по-другому. То есть там какие-то вещи перенести сюда, никак не получится, никак их вместе связать не получится. Поэтому
есть одна штука. Здесь есть Python, который всегда меня выручает. И зная язык программирования, можно писать очень классные скрипты, которые помогают во всем. В данном случае мне скрипты помогает писать мой друг-программист по моим задачам. Я сейчас не буду показывать, как писать скрипты. Я его сейчас просто загружу в Python, и я оставлю ссылку на этот скрипт или прикреплю файл, не знаю, как там сейчас в YouTube. Покажу, как им работать. Открываем Python Editor, загрузить. Вот мой скрипт, который я сохранил. Все, он загрузился. Теперь после rangemapper мы подаем в Python. Python обрабатывает наш сигнал, наше значение и выдает его опять на postmorph. Что делает этот скрипт? Этот скрипт, опираясь на соседние кадры, этот скрипт делает усреднение этих значений, то есть сглаживание. Здесь есть в скрипте такой параметр. Вот он, n, заданный мною самостоятельно, он равен 8. То есть он будет брать 8 кадров и на протяжении этих 8 кадров будет делать усреднение данного значения. Чем больше кадров, тем больше сглаживания. Чем меньше кадров, тем меньше сглаживания. Я думаю, что можно оставить на 8. Давайте посмотрим, как это будет выглядеть. То есть это сейчас слишком плавно. Давайте поставим в 2 раза меньше, а то и больше. Давайте 3 поставим. Я хотел 4, но давайте 3. То есть на протяжении 3 кадров, то есть он будет 3 кадра сглаживать и не будет такого резкого дергания у рта. Посмотрим. Вот, это уже лучше и больше мне нравится. В общем-то и все. Я показал, как сделать такой примитивный lip-sync, синхронизацию губ по вашему звуковому файлу. Если будут вопросы, задавайте их в комментариях, постараюсь ответить. Подписывайтесь на мой канал, если видео понравилось, ставьте лайк, большой палец вверх. За это вам отдельная огромная благодарность. До скорых встреч!